Я на самом деле очень растрогана сейчас. Потому э, мне сложно говорить, мы вот тут э, по окончании нашей работы стояли в кругу и каждый высказывал свои пожелания, свои впечатления. Вот и как-то это было очень тепло переживалось. И на самом деле вот я вспоминаю э, вопрос, который мне задали летом при встрече когда брали интервью в парке несколько раз. Вы что, думаете, вы найдете здесь таких людей, которые этим заинтересуются? Вы думаете, вы встретите здесь таких людей? И я не знала, встречу ли их, но как-то я очень надеялась на это. Вот. И действительно, меня поражает и, и сегодня это количество, и эта глубина которая, которую я почувствовала в людях, которых я встретила да, здесь, что на самом деле эм, интерес и потребность в изменении общества, в изменении взгляда на ребенка в каких-то новых, каком-то новом видении педагогики, она очень актуальна для Украины. И я рада, что в Луцке есть так много здравомыслящих и бы то еще сказать просветленных людей, а главное людей, имеющих волю воплощать свою идею в жизнь. Вот, я очень рада и очень растрогана, и я надеюсь, что это уже какая-то такая судьба нас связала, потому что я чувствую такую очень родственную близость с людьми здесь и Думаю, що ми в дальніше будемо продовжувати серйозно працювати в місті. Семінар, який зараз відбувся, теж зібрав чимало охочих. У нас вже були люди, які приїхали зі Львова для того, щоб брати участь у семінарі. За цей час ми слухали лекції, ми займалися евритнією. Ми робили такі от чудесні, такі от чудесні різдвяні зірки, ось такі, які теж можна робити з дітьми. І тут побачити і геометрію, і малюнок, і все що завгодно. І Принести це все додому і зробити своїми дітками, такі от робили на насики дуже гарне. Ось робили різдвяні такі свічки, самі їх оформлювали. Це теж усе це буде принесено додому, і вже ми будемо знати, як це з нашими дітками можна зробити. Отримали насправді дуже багато інформації. Частини з тієї ініціативної групи, про яку я казала, зараз немає, тому що люди поїхали на навчання в Київ. Тобто це шість чоловік, які навчаються, зараз проходять навчальний семінар в Києві. Так вийшло, просто що семінари трошки наклалися, але ну, власне, власне ось, ось так у нас відбувалося ці, ці дні. не <говорить> природе природе самого человека природе природеучить э, и учить. по и этой причине э, как бы я своей темой взял строение скелета человека, человека и 12 чувств э, человека потому что э, для современного человека очень важно чтобы он умел через э, восп, свое восприятие через э, свои свои чувства восприятия то что из мира как бы он воспринимает и обратить в э, и для учителя очень важно, чтобы он через наблюдение, мышление и формирование понятий, познания, это как бы его инструменты познания ребенка, чтобы он мог их использовать. И ну как бы с этой целью, как современный человек, через наблюдение себя самого, как бы действия, как бы на своем собственном теле, наблюдение за природой. Через все эти переживания и осмысливание их, чтобы человек приходил к познанию духовного в другом человеке и в себе самому. То есть человек познает самого себя через мышление, и учитель познает ребенка тоже через мышление, через осмысливание. dann он richtigen Handlungen das richtige Gefühl чувство для die ситуации. И если он размышляет об этом, да, он находит потом нужный, нужный метод, нужный, нужный подход. Er ähm, des, des в отношении конкретного Menschen ребенка. Если он развил в себе этот образ мышления Und и также чувствования, восприятия, то он может Denken. в каждой ситуации конкретно и для конкретного ребенка найти выход из этой ситуации.